Про це з пані Катериною Пономарьовою, яка а, приймає всіх а, переселенців у нас на Буковині? Доброго вечора, пані Катерина. Вечора. Дякую, що завітали до нас і знайшли час, бо знаємо, що часу у вас дуже мало, бо роботи дуже багато. Отож, перше питання: скажіть, скільки зараз на даний момент у нас є людей, які приїхали в силу тих обставин, які відбуваються на сході і відбулися вже в Криму, які приїхали до нас на Буковину. На данный момент у нас зарегистрировано 610 человек из Крыма и восточных областей нашей страны. Единственное, что у нас есть, я знаю, находятся на территории Черновецкой области люди, которые не зарегистрировались пока по каким-то причинам. Либо они о нас не знают, либо они пока что справляются собственными силами. Но я бы тоже просила их прийти обязательно зарегистрироваться, для того, чтобы они в дальнейшем могли получать какую-то помощь. Я не говорю о финансовой помощи, я говорю о медицинской помощи, о какой-то социальной помощи. Я думаю, что это важно, я думаю, что они со временем... Все і нам а скажіть, будь ласка, вони, а, ті люди, які реєструються, де вони вас знаходять? Можливо, ті, які не зареєструвалися, не знають, де вас знайти? Ну, напевно, нас трудно вже не знайти, нас уже знають всі перші люди у нас приїхали через Восток токсос. Угу. Есть такая группа, группа людей, которая помогает людям определиться, куда им ехать, помогает выехать. Очень много помощи оказывают именно информационного характера. Угу. Э, группа эта существует давно, с первых дней буквально событий, мы постоянно с ними держим связь. То есть первые люди приехали с Востока СОС. Значит, дальше люди стали уже приезжать. Так, приехала одна семья, приехали друзья, приехали к ним и их друзья. То есть таким образом, скорее больше сарафанное радио угу. все-таки, наверное, и очень много из Фейсбука, из всяких социальных сетей. Угу. Зараз знаємо, що останнім часом, ну десь останній місяць, особливо в Львівській, франківських областях, франківській, а зараз ширяться такі от не дуже гарні відгуки про людей, які приїхали зі сходу. багато нарікають, що їх не влаштовують умови. Там багато людей приїхали з міста і хочуть жити в місті, а не в селах. Як у нас з цим? Чи влаштовують вони якісь свої вимоги? Виставляють? Чи... Каким чином Вот они проезжают и что далее? Я отвечу сейчас на этот вопрос. Вот сегодня только у нас семья поселилась в село Мамалыга. Я вам скажу, как это выглядело. Люди из города, у них шесть детей, двое взрослых, шесть детей. Да, богатая семья. Я говорю, что это богатая семья. Значит, они озвучили это так. Катя, мы не имеем никакого выбора. Мы понимаем прекрасно, что сейчас ситуация может только ухудшиться. И тогда мы можем выбирать и не довыбираться, в принципе. Угу. Селите нас, куда вы хотите. Это раз. Конечно, есть люди, которые хотят остаться в городе. Я объясню, почему эти люди хотят остаться в городе. Эти люди хотят работать. Это очень сильно радует. Они не хотят сидеть у кого-то на шее. А поскольку э, условия Черновицкой-Львовской области значительно отличаются по транспорту, и вообще по обустройству сел, они просто не понимают, какие у нас села. Но многие люди из города поселились у нас за городом и очень комфортно себя чувствуют. И даже я скажу больше, благодаря нашим черновчанам. Особенно mm -hmm. в селах, это очень ярко выражено, эти люди узнали, какой у нас народ. Потому что э, те, кто в селе, тот однозначно выиграл. Люди ходят, носят вареники, предлагают какую-то свою помощь. И вы знаете, вот э, у нас человек, который приезжает с Донецка, очень много, вот с Донецка, с, с Луганска, они дезинформированы полностью. Mm -hmm. И когда они попадают в такие условия, они плачут минимум три дня от того, что осознают, насколько они ошибались по поводу наших людей. То есть, в принципе, сказать, что эти люди какие-то особые требования выдвигают, я бы не сказала ни в коем случае. И вы знаете, я читала сама очень много в соцсетях, естественно, о Львове. И вы знаете, мне кажется, это какая-то информационная война. Я считаю так. На востоке очень много и досели продолжают людей настраивать против людей из Западной Украины. Угу. Теперь кто-то активно очень настраивает людей из Западной Украины против людей с Востока. На самом деле не все так плохо. Вот я говорю все честно, не все так плохо. Возможно какие-то случаи. Но вы знаете, случаи, наверное, бывают у всех. Конечно, у нас тоже. Но в целом я скажу вам такую вещь. Не все устроились через, допустим, службу занятости. Через службу занятости устроились мало на работу. Но практически все работают. Угу. Это первое. Во-вторых, у нас есть даже переселенцы, которые помогают нам. То есть приходит человек и говорит, у меня есть полчаса, у меня обеденный перерыв, то есть он уже работает. Может, вам нужно куда-то отнести какие-то сумки? Может, вам нужно что-то помочь. Катя, говорите, звонит другой переселенец. Катя, я на машине. Может, вам нужно кого-то встретить, я поеду встречу. Так что на самом деле не все так плохо. Угу. И вообще, я считаю, что черновцы самый, наверное, толерантный город вообще, наверное, я считаю, вообще в мире. Это мое мнение. Я считаю, что именно здесь должно произойти вот это воссоединение Востока и Запада. Именно здесь. Потому что именно здесь они чувствуют, они знают, что здесь нужно говорить по-украински, угу. но они чувствуют, что им таки здесь никто не скажет про язык. Потому что чуть-чуть западнее, все-таки люди больше разговаривают по-украински, а у нас, поскольку у нас румыноязычное население, да. все, у нас больше русского языка, они быстрее здесь ассимилируются и адаптируются. Ну, естественно, я их настраиваю на то, что им нужно будет возвращаться домой. А скажіть, будь ласка, ще таку річ. Так само сусідні західні області говорять про те, що мешканці їхні не впускають чоловіків, а тільки жінок з дітьми. Як у нас в цьому плані? Тому що кажуть, чому наші наші хлопці мають йти туди воювати, а їхні чоловіки приїжджають тут і відпочивають і живуть собі в комфортних умовах. Як у нас з цим? У нас так само зараз почалася така ситуація, чи можливо ні ще? Да, така ситуація вже почалась. Такая ситуация началась после того, как мы имели первые похороны наши в Черновицкой области. Mm -hmm. Я тоже была на этих похоронах. Это, конечно, все трагично и тяжело, но я считаю, что это неправильно. Тем более, что, наверное, люди, которые это говорят, они не имеют полной информации о ситуации на Донбассе. Выглядит это примерно так. Если у тебя есть маленький ребенок или дети, к тебе приходят в семью и говорят, значит, твой ребенок, твои дети, твоя семья под нашим прицелом. Ты идешь в ополчение. Черновчане. Не принимая мужчин, мы получаем большее ополчение ДНР. Причем эти люди не хотят туда возможно идти, но идут туда шантажируемые здоровьем и безопасностью семьи. Это очень опасно. Поэтому лучше эти люди будут здесь. И, возможно, если так сложится обстоятельства, тогда они уже, зная нас, видя, как мы живем, пойдут воевать за Украину, если, не дай бог, так случится. Но ни в коем случае не пополнят ряды ДНР даже насильно. Я считаю, что это очень неправильно. Скажіть, багато багато дітних сімей приїжджає, бо ми от до початку ефіру ви розказали таку дуже цікаву історію. Думаю, що нашим глядачам і слухачам теж буде цікаво. Ви щойно сказали про родини з шістьма дітьми? А більше буває у нас чотири або п'ять сімей, Я сейчас точно не скажу 6, по па дітей. Эти все люди поселены, у них все хорошо, слава богу, все устроены. Значит, на днях такой интересный звоночек, веселый мужчина говорит, здравствуйте, я из Славянска, мы хотим к вам приехать в Черновцы. Я говорю, да, пожалуйста, он говорит, у нас много деток. Я говорю, у нас есть уже многодетные семьи, он говорит, у нас очень много деток. Я говорю, сколько? И тут он мне говорит, мы самая большая семья Донецкой области на 16 детей. Я помолчала минутку и сказала, вы знаете, у меня есть куда вас поселить. И вот я думаю, что они приедут. И на самом деле есть куда вот такую большую родину посылить? Да. Є куди поселити таку велику сім'ю. Ви знаєте, цей дом, мабуть, вот ждеть такої сім'ї, тому що стояв о том, чтобы щоб туди две дві три сім'ї. Там п'ять угу. кімнат, і рядом домик стоїть, що там дві кнати. Угу. Тобто фактично сім ком. Скажіть, коли ви сели та родини, це будинки з меблями, це будинки зі зручностями? Чи які це будинки? І як взагалі ви знаходите житло? Хто вам допомагає? Звідки? Куди? Тому що зазвичай дуже багато родин не мають де жити, наших Буковинських, а тут всіх. кто приезжает, их всех а, поселяют. Где вы эти? Ну, во-первых, в городе у нас вариантов поселения практически нет. Uh -huh. И те, кто остался в городе, они поселились в общежитии колледжей. Uh -huh. И вот сейчас открыли нам, там есть 10 комнат, как бы маневровый фонд песской Рады. Но это тот же самое, то же самое общежитие, там нет условий. Мы раздобыли туда кровати. Очень долго добывали, скажу честно. Uh -huh. Мы раздобыли туда матрасы. Нам их купил Олег Громадский, депутат нашей Минской Рады. Купил матрасы и совместными усилиями собираем туда подушки, одеяло, постели и все тому подобное. В основном мы кидаем клич в соцсетях. Uh -huh. Все уже привыкли, все уже нас знают. И мы кричим громко, и нас слышат. Это слава Богу. Значит, дома, которые за городом. Очень многие люди имеют дома за городом, которые используют как дачи уже. Они им достались либо в наследство, либо они купили квартиру в Черновцах, каким-то образом сюда перебрались. Эти дома практически пустуют. Uh -huh. У меня, например, у моей сестры есть точно такой же дом. Они туда ездят каждые выходные, там какие-то сельскохозяйственные дела. Люди готовы дать эти дома. И правильно готовы, потому что людей надо селить. Это все граждане Украины. Мы должны их принимать. Слово должны, наверное, неправильное слово. Мы будем их принимать, наверное, mm -hmm. правильное слово, потому что это наши любимые, родные граждане нашей страны. Это самое главное. Может быть, кто-то из них ошибался, может быть, нет. Не во всех домах фактически есть полностью мебель. Есть дома, в которые нам приходится что-то довозить. Но вы знаете, кто за город переезжает, там уже община сельская их уже там и помогает, так. им что-то несет, какие-то полотенчики, какие-то там, не знаю, холодильники, какие-то там сковородочки. То есть, в принципе, все люди все имеют. Все У -у -у. люди всем обеспечены, не до конца. Ні, до кінця однозначно, але тим не меньше. Скажіть, а роботу як з цим вони влаштовуються на якісь державні підприємства? Чи ну я як ви їх взагалі працевлаштовуєте, особливо напевно, чоловіків і чи хочуть вони працювати? Всі мужіни хочуть працювати, всі хочуть забезпечувати свої сім'ї, вони не звикли сидіти на шиї. Це радує. Их больше бы устроило, конечно, заниматься каким-то таким делом, вот как они привыкли, да, пошел на завод, там работаешь, да, там от зарплаты до зарплаты живешь. Есть такие люди, есть люди, которые частные предприниматели, они там пробуют заниматься каким-то частным предпринимательством. В принципе, на государственных работах у нас немного людей работает. Через службу занятости устроилось немного людей на угу. работу. В основном выглядит это так. Даже нам приходят люди и говорят, мне нужен повар. Угу. Мы говорим, хорошо. И когда к нам приезжает повар, мы этому повару говорим, ты нам там нужен и человек туда идет. Есть ну, разные совершенно предложения. Например, от посудомойки, будем говорить, до там, слесаря. Uh -huh. У нас есть парень Леша, который приехал, который он там ремонтирует батареи, устанавливает все это. Он сам нашел себе работу и ходит себе тихонечко подрабатывает. То есть, разные профессии, они сами как-то устроятся, ассимилируются, молодцы. И, если честно, они быстро ассимилируются. А скажите, те люди, которые приехали с Крыма до нас, uh -huh. они уже повернулись, или они остались тут жить? Ну, те, про которых, не вы знаете. Потому что в Крыму уже, в принципе, все тихо и не так страшно, как сейчас в Донецке, в Донецке и в Луганской области. Как с этими людьми? С этими Они персонами? не вернулись. Люди не вернулись. Я скажу даже больше. У нас продолжают ехать люди из Крыма. У нас приехала позавчера крымская татарка с тремя детками. Такая самая настоящая в Паранже практически. Крымская татарка. У нас приехали на днях две женщины. Они родом из Западной Украины. Они чувствовали определенное давление там. Uh -huh. И они приехали, причем одна из них 36 -го года рождения, а вторая 38-го года рождения. То есть это очень взрослые uh -huh. женщины. Люди не хотят возвращаться в те условия. Они хотят вернуться домой, естественно, все. Но в эти условия, тем более мусульмане, сейчас ислам очень начал подавляться России. Очень. Там я знаю, что вот даже у нашего одного татарина крымского сейчас его жена с детьми должна приехать. Девочка училась в том как раз Мадерсе, которая там подверглась обыскам. Uh -huh. И после этого они однозначно выезжают из Крыма, потому что они поняли, что ислам начали давить. Це там, де п'ятеро дітей в родині, да? угу, От, да. тому що я зустрічалася да, з, з цими людьми, і вони мені, до речі, розповідали, що вони облябували Хотинський район. Чи вони вже там були? і ну, Де вони зараз е, живуть? Тому що я знаю, що вони а, проживали в готелях і харчувалися, здається, в ресторанах, е, наші приватні підприємці надавали таку послугу. Як зараз? Продовжується все в тому ж руслі? Ні, а, вони так? вже в Хотині. Они уже в Хатине, Инвер уехал в Хатин, он там, значит, жилье пытается обустроить угу. приезду жены и детей Хадиджа тоже вот с тремя детками тоже поехал уже в Хатин Они, татары, они привыкли жить общинами Это связано с этими длительными репрессиями, которые над ними раньше происходили, так. да И они держатся всегда, вот стараются держаться кучей, и это очень хорошо это очень хорошо с двух сторон. Во-первых, я Инверу сказала, мы уже с ним давно знакомы. Uh -huh. Я говорю, Энвер, найди, пожалуйста, ты жилье Хадиджи. И Он нашел это жилье. Ми її туди, да, ми перевезли, ми доставили, ми дали їй на перше продуктів, але вони її вже там відповідали. І виходить, що вони між собою повністю, вони друг друга державляться, і вони там себе обосновуються, у них там, слава Богу, поки все добре. Скажіть, а як місцева влада, і міська, і обласна, вони якось сприяють вам, тому що ви насправді робите дуже величезну роботу? Я просто, ну, дуже багато людей дивуються взагалі, бо розуміємо, що це не робочий час з 9 до 6, а це практично цілодобово. Я так я так разумею. А, Чьи-якуюсь месева влада спряя и вам идёт помогает, что так то як Однозначно. Во-первых, я скажу даже такую вещь: мы, наверное, всех уже запугали, поэтому на нас реагируют все моментально угу. на любую просьбу, на любую просьбу какую. То, что касается переселенцев, естественно, то, что для себя мы в принципе ничего не просим, да. Конечно, это круглосуточная работа. Конечно, для этого должен быть обязательно волонтер. То есть человек, который реально хочет приносить пользу. Потому что встать в 4 утра, поднять трубку и рассказать человеку, как ехать черновцы, ну, напряжно, а, но как. можно. Нужно просто хотеть. Прекрасные отношения с соцзащитой. Великолепные отношения. Полное сотрудничество. Сразу говорю. Угу. Вообще, я скажу, что со всеми нашими государственными структурами у нас хорошие отношения. Но особо милые соцзащиты. Так а. получилось. У нас общая база с ними данных, угу. и мы постоянно общаемся, каждый день общаемся. Кроме того, я вам скажу, что несмотря даже на то, что вот сейчас все, конечно, наши усилия, ну, скажем так, больше наших усилий направлено на обеспечение армии, угу. все-таки так. этим занимаюсь не я конкретно, а наши девочки. Все равно никто не забывает про переселенцев. Никто. Садики, школы, все устроены. Есть люди, которые берут детей, вот скажу, лагерь Орлятка, теперь, значит, в Буковины буковыны угу. Берут детей абсолютно бесплатно, абсолютно полностью, на полный пансион, на проживание. Наш мэр Каспрук пригласил 160 детей угу. с Луганска, которые приедут с сопровождающими их там какими-то педагогами. Они будут жить в военном лицее на Роши. Эти люди разговаривали со мной, они собираются выезжать в десятых числах, не знаю, почему в десятых, это странно, они там как-то долго собираются. Никаких проблем с властью в отношениях у нас нет. Я мало того вам скажу честно, такую вещь. У нас переселенцы говорят, что у нас во власти работают ангелы и архангелы. Як-як-як, это дивно бы не звучало. Да. Говорят, как вы можете ругать вашу власть? Мы зашли в налоговую и, и, и инспекцию, а там у вас ангелы. А у нас же, если заходишь в налоговую инспекцию, там же террор, туда даже идти не хочется. Мало того, у нас есть даже семья, которая не получала никаких соцвыплат на детей, являясь многодетной, потому что они сказали, лучше мы туда не пойдем, ну, то есть в Донецкой области. Uh -huh, uh -huh. Лучше мы туда не пойдем, нам дороже туда ходить, лучше вот мы как-то без соцвыплат, понимаете? А у нас с этим все хорошо. До мы тоже до начала эфира про это начали говорить, а отличается менталитет тех людей, которые приехали из Исхода и на. наших, тому що наші ну, ми ще до Європи. Ми звикли да, до комфортних умов. Ми вже звикли до таких європейських десь європейської поведінки. Як у них з цим? Я, які вони? Ну, наверное, мы все одинаковые, проблемы, по крайней мере, у нас все одинаковые. Единственное, что я скажу, что я заметила, общаясь с людьми переселенцами, особенно восток, это люди, которые немножечко, вот они привыкли, встал утром, пошел на работу, пришел с работы. То есть это люди, которые привыкли немножечко жить по команде. Мы тут каждый как бы немножко сам за себя. Mm -hmm. Мы не будем ждать, что нам кто-то что-то принесет, мы пойдем это делать сами. Они немножечко в этом теряют. Они надеются, например, что там им перезвонят, долго будут ждать, что им перезвонят с какого-то государственного органа. Они не понимают, как можно выехать без трудовой книжки из своего города. Я говорю, да какая там трудовая книжка, вы устроитесь тут на работу без всякой трудовой книжки, у них делаются большие глаза, они этого не понимают. То есть вот такие есть, да, конечно, однозначно есть разница между нами, потому что... Ну, мы тут более волелюбивые, наверное, uh -huh. однозначно. И я, я кажу скажение. Uh -huh. А вон это исполнительные люди. Да? Исполнительные люди. Но тем не менее, если этот человек понимает, что нужно делать, идти, он идет, делает, они очень хорошие исполнители. Хотя есть разные, есть ребята-айтишники, которые просто работают сами на себя. Они вообще ни от кого давно ничего не ждут. Нет государства, нет ни, ни людей, они себе сами на себя зарабатывают. Есть и б частные предприниматели, они просто единственное, пока что не имеют, что тут частно предпринимать. Так. Это единственная такая проблема. Но в принципе я скажу, что наши черновцы не знаю, что говорит Львов, не знаю, правда ли это, потому что на официальном уровне я такого не слышала. Mm -hmm. В наши черновцы приехали хорошие, порядочные люди. Угу. Тому, Це що, так, тому що дуже багато а, людей останнім часом особливо бояться, аби а, ну, десь поміж хороших людей не заїхали е, люди, да, які ну, не з добром приїхали на Буковину. Ви якось а, ну, ви якось перевіряєте людей, а там їхні документи, чи у вас є список цих людей, тобто хто чим де займався. Ну, тобто якось йде е, відбір чи, чи ні. База выдается? Ну, база их однозначно ведется. У нас есть ксерокопия всех паспортов этих людей, естественно, mm -hmm. потому что эти люди будут обращаться по каким-то моментам и так далее. Значит, я думаю, что проверкой должны все-таки заниматься немножечко другие органы, mm -hmm. все-таки не волонтерский рух, точно. Единственное, что мы со всеми людьми этими разговариваем. А когда ты с человеком разговариваешь, день разговариваешь, два разговариваешь, три, ты понимаешь все равно, чем он дышит, ты все равно понимаешь, что у него в голове хоть более-менее. И ты понимаешь, ты чувствуешь ложь, в любом случае ты чувствуешь ложь. В основном это хорошие, нормальные ребята. Но вы знаете, как отбор ведется? Он сам ведется. У меня есть такая интересная вещь, я разговариваю когда с людьми по телефону, uh -huh. и я им я говорю, что мы вас примем, я говорю, что мы вам поможем, я говорю, что у нас нет языковой проблемы никакой абсолютно. Я все им говорю, но я говорю еще одну вещь. Если вам вдруг, не дай бог, придет в голову uh -huh. поднять здесь флаг ДНР, uh -huh. то я вас смотаю скотчем и отправлю в Москву. Ну вот такая. Я же частное лицо, в принципе, так, волонтерские, это же не государственные органы. И вы знаете, я вам скажу такую вещь. Все смеются, все смеются, но некоторые не доезжают после этих слов. Серьезно? Да. Топ-тоди. Делаем выводы. Нет, А скажите, мы тоже да еще зачепили. Вони влаштовані в садки, вони ну зараз не, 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 не період школи, але все одно. Вони будуть влаштовані в школу, вже в вищі навчальні заклади. Як з цим? Тому що тим більше багато багатодітних родин і в селах, і в місті. Як з цим? Куди, куди діють дітей? В садик устраюваються діти просто моментально. У нас приїхала сім'я, приїхали вони в середу, в понеділок ребенок, во вторник, извините, ребенок був вже устроєний в садик. Угу. потому что у нас очень много а, жителей Чернівців говорят, что большие черги. Ну, а как так выходит? Ну, я думаю, что сейчас все-таки, ну, наверное, твой вопрос к власти, прежде <соцентричен> всего, но я думаю, что сейчас все-таки сделали приоритет для этих людей. И я думаю, что это тоже правильно, потому что если она приехала, одинокая мать, <соцентричен> с маленьким ребенком. Ей нужно этого ребенка обеспечить, ей нужно устроиться на работу. Чтобы она могла работать, ребенок должен быть в садике. Вот как-то так. С школами у нас вообще проблем не было, когда еще был школьный период. Угу. Сейчас пока никто в школу не устраивается. Так. Вы знаете, все эти люди надеются, что это очень быстро закончится, и они вернутся домой на самом деле. С медициной проблем нет. У нас сегодня выписывается четвертая девочка, родившаяся. Четвертая девочка Переселенка, первая девочка с востока. Угу. Родила родила она. Девочку. Родила девочку 3, 330, весом 54 сантиметра. Значит, ее зовут Юля. Девочку назвали Ева. Ані виписується сьогодні з родовому. Бажаю їм здоров'я. Скажіть, щодня десь приблизно, скільки вам дзвонить людей? Чи, чи яким чином відбувається оце? це? Якось, я не знаю, це якось, ви відбираєте там кожного дня різні цифри, чи ну, це до ста, це менше ста, це десять. Ну, скільки? О, ви знаєте, якщо всі наші волонтерські номера, у нас їх много на самом угу. деле, Я думаю, что 150 звонков в день есть точно. 150-200 звонков есть каждый день точно. Просто нам звонят еще люди, которые переселены сюда. Это дополнительные звонки звонит кто-то, допустим, от компании. Вот звонит женщина с ребенком, да, mm -hmm. ее там подруги ждут, что она им расскажет. То есть будем говорить, что информация идет подруги и еще подруги и еще подруги, да, то есть фактически как будто четыре человека позвонили. Очень многие звонят, очень многие не доезжают еще до черновцов на самом деле, ну скотч это скотчем, да, mm -hmm. потому что очень у многих проблемы с финансами сейчас там. И люди не имеют денег на билеты. И они, допустим, доезжают до Харькова, до безопасного места, или до Полтавы, и они уже там остаются. И это тоже хорошо, потому что им легче будет вернуться домой. Это ближе да. к их дому однозначно. Вот такие проблемы. И очень много вообще идет разговоров просто. Вы знаете, мне одна девушка сказала такую вещь. Вы знаете, Катя, я не знаю, приеду ли я в Черновцы. Но я благодарна вам за то, что вы мне сказали, что я могу выехать в принципе, потому что до, до меня это не доходило. Жах. Настільки закрито в них все там. А скажіть, коли вони приїжджають сюди? Вони приїжджають зазвичай а, з чим? З найнеобхіднішими речами чи вони приїжджають ну, з чим? Хто приїжджає на машині, тот приїжджає навіть з кастрюльками. <связать> Кто приезжает на таком транспорте, на общественном, естественно, приезжает с, с самыми необходимыми вещами. Но я скажу, что вот стараемся, вот как-то гуртом, добрый кажу тебе, батька, бы ты, да? Так. Вот так гуртом собираемся и собираем этим людям и тарелочки, и кастрючки. Я лично из дома уже всю посуду, которая у меня была в заначке, вынесла. <связать> и девчонки у нас всю посуду вынесли, и пледы, подушки мы уже вынесли. И обращаемся к черновчанам, если у кого-то вдруг заначки ненужные пледики, ненужные подушечки, приносите их нам, потому что этим людям реально нужно на чем-то спать и чем-то укрываться. А, ну, до речи, сейчас очень хорошая нагода а, сказать, что нужно еще и і... Куди нести, потому что не все люди знают, тому що не все имеют доступ до интернету, а я думаю, что у нас есть много желающих помочь этим людям. Возможно, это дитячі вещи, возможно, это одяг. возможно, ну можно, так. Огласить весь список, пожалуйста. Оглашаю весь список. Нам постоянно нужны продукты, продукты не скоропортящиеся. Объясню почему. Потому что вот семья приезжает первый день, им нужно уже что-то кушать. И многие, я говорю, с тремя, с четырьмя, с пятью детками, да. Пока они устроятся, пока они там где-то смогут что-то зарабатывать, им нужно хотя бы на неделю дать продуктов. У нас они постоянно заканчиваются, естественно. Значит, все это можно нести в 109-й кабинет Миской Рады. Угу. С 9 до 19 там всегда есть девочки. Они есть там и раньше, есть и дольше, но с 9 до 19 там всегда кто-то есть. Плюс, в медикаментов мы, слава богу, пока не нуждаемся, пока у нас все люди здоровы, слава угу. богу. Да? Нам постоянно нужны пледы. Подушки, постельное белье. Это не обязательно должны быть новые пледы, подушки или постельное белье. Это могут быть просто чистые, нормальная постель. У нас рождаются постоянно детки. У нас сейчас есть три или четыре женщины на седьмом месяце беременности. Вот сейчас должен снова родиться ребеночек. Нам очень нужны вот сейчас конкретно две колясочки, угу. потому что э, фонд э, благодеяний моей не Украины, вот моей Юлечки, они принесли кроватку. Принесли ванночку, принесли детские вещи, принесли подушечку, принесли одеялко. Спасибо им чести и хвала. Пусть им даст Бог здоровья. Но им нужна еще колясочка. Сейчас рождает вторая девочка, ей нужна тоже кроваточка, ей нужна колясочка, ей тоже все это нужно. Это постоянные потребности, потому что люди все время добавляются, и мы так. вот не знаем завтра, что нам вдруг будет нужно. Поэтому, кроме того, чтобы обращаться в 109 кабинет э, мисску рады, вы можете заходить на Facebook, угу. искать группу "Волонтерский рух буковыны Кожний день, якщо нам щось потрібно, ми кидаємо клич. Чудово. Я думаю, що чернівчани почують, побачать і бажаючих допомогти позбільше. Я вам скажу особисто, що ви говорите, я теж вже думаю продумую, чим я б могла вам допомогти, тому що насправді це дуже добре. Якщо українці будуть допомагати одне одному, то все в нас буде добре. Таким чином, ми поборемо те зло. І наостанок я б хотіла, щоб ви мені не мені, а. Телеглядачам, а телеглядачам звернулися, можливо, з якимись побажаннями, чи можливо чують ваші а, переселенці вас на нашому радіо і телебаченні бачать. Можливо, ви хочете з чимось до них звернутися. Можна я візьму вас за руку? Я хочу, щоб от так ми, українці, всі взялися за руки, восток і запад, щоб ми помирились, щоб той, хто заблуждався, передумав. Ну, за іключенням там ніяких особ, які ніколи не передумають. І угу. тогда у нас все буде добре. Пані Катерину, ну, чесно, дуже вражена. Дуже дякую вам. А, дуже приємно було з вами поспілкуватися. Насправді, так, емоційне завершення. А я нагадаю всім а, радіослухачам і телеглядачам, що ми сьогодні говорили про людей, для яких Буковина стала другою домівкою, яких ми прийняли у себе вдома а, в важкі для них часи. А це була програма проголосу. Не я и ведуча ала Спрінчинат. Миру нам. До побачення.